онкологии. Еще хочу сказать, что с 2017 года каждую осень, когда начинался листопад, у меня начинался жуткий кашель. И этот кашель длился 2-3 месяца до первых сибирских морозов. Доктора так и не могли понять, почему у меня происходил такой жуткий кашель. Мне приходилось много-много проходить докторов, сдавать анализы, о которых я даже не подозревала, что они существуют. Сейчас уже осень, идет листопад, и тьфу-тьфу-тьфу, у меня нет кашля. Благодаря концепции здоровья в компании Coral Club мой организм начал работать правильно, и я избавилась от многих проблем. Приходите в компанию